Здравствуйте, меня зовут Артем Косарев, я 2008 года рождения, и я обычно в фильмах играю подростка-хулигана. Я снимался в фильме Владимира Олейникова «Мятежники». Я в сцене обычно появлялся и всех веселил, и мне это достаточно очень сильно нравится. Также я снимался в фильме Карена Шахназарова «Хитровка». Этот фильм мне запомнился прекрасными локациями, а также прекрасной командой, ну и, конечно же, век, в котором снимают, а это был 19 век. Дома я обычно люблю боксировать, как ни странно, люблю монтировать проекты, которые я сам, кстати, снимаю. У меня есть один короткий метр, который я почти снял, и также я снимаю скетч, который выкладываю в Инстаграм. Я также пишу треки, пишу я их редко, но зато если напишу, то выкладываю в Яндекс.Музыки, и мне это очень нравится. Моя мечта — сыграть роль на противостоянии, например, какого-нибудь харизматичного, влюбленного мальчика или какого-нибудь панка, да вообще без разницы, хоть гения. И я считаю, что это очень круто, и я ищу эту роль и мечтаю на нее попасть. Всем пока, спасибо.